красавчики, вам тоже здравствуйте. Если вы храпите, не беда. Сейчас я вас научу, как от этого избавиться, мои хорошие. Идем в аптеку и покупаем масло персика или облепиховое масло или масло льна. Можно тоже взять, подойдет. Берем 2 капли масла и перед сном за час или 2 закапываем в каждую ноздрю по 2 капельки этого масла. И все, храпеть вы не будете. А почему мы храпим некоторые, к сожалению? Потому что слизистая носа наша пересыхает, и ее надо нам как-то увлажнить. В данном случае это будет сделано при помощи масла. Или есть второй хороший способ. Если ваш любимый или ваша любимая храпит, не беда тоже. Идем также в аптеку и покупаем беруши. Вот такие беруши. Затыкаем ушки. Они мягкие, очень хорошие. И спокойно спим. И не слышим храпа своего любимого. Ну вот, мои хорошие, что я вам хотела сегодня рассказать. Кто новенький, подписывайтесь на мой канал. Давайте дружить. Нажимайте на колокольчик, чтобы к вам приходили мои новые видео. И поставьте лайк, если вам не жалко. Пока, до новых встреч. А я, Рубцова Наталья, что узнаю новенького и хорошего, обязательно с вами поделюсь.